Ой, какой паучара. Желтый паучара, ты страшен. Кого-то ловишь, а ты не клещ случайно ли? Похож. Паучара. Прячется, как ему комфортно. Я бы такой домик себе тоже хотел. Вообще, ему там комфортно, ништяк. Так держать паучара. От ветерка спрятался, хорошо тебе там сидится. Не то, что мне стоять тут тебя снимать. Ну, бывай.